Так, ну что, всем доброго утречка. У нас сегодня пасмурная погода. Вчера был дождь, да еще какой. Поливала, я не знаю, как будто из ведра прям воду на окна лили. Ужас, ужас. Сегодня пасмурно, 17 градусов. Смотрю, люди уже в легких курточках, уже в футболках и в сарафанчиках не ходят. И вроде как должен быть еще дождь, но хз. В общем, сейчас будем готовить завтрак. Будем готовить завтрак. Марфушка на месте уже? Уже на месте. Марфуль, ждешь, да? Жди. На завтрак что я хочу, наверное, яичницу болтунью с помидорками сделать. Да, и сырочек пожарить все-таки попробовать. Что же это за сыр-то такой? Немножечко страшно, но надо рискнуть. Сегодня четверг, хотела в кино сходить, но что-то там как-то нет ничего такого интересненького, ничего меня не зацепило. Короче, подумаем, с чем нам сегодня заняться. Подумаем, что... Я, наверное, хочу фунчозку приготовить себе. Хотя, блин, не хочу мяса, может быть, просто фунчозку. Ну ладно, решим, товарищи. Настроение отличное. Марфунь, иду. Все, Марфуне утренние процедуры, приступаем. Ну что, Марфунь? Ты чё? А потягушки? Эй, подруга? А подруга, ты чё? Будем сегодня потягушки делать? Или нет? Марфунь? Давай. Ну, смотрите на нее. Давай. Вот, молодца. Вот. Да, Марфунь? Молодца. Утренняя зарядка выполнена, да? Вот она. Шею ты сейчас свернешь, Марфунь. Шею свернешь сейчас. Так, окно не буду открывать. Ветерочек не очень. Ну вот как такое небо. Люди в ветровочках, в курточках в легеньких. Вот такая вот ситуевина. Так, ну что, начинаем. Так, сыр, яйца. Блин. Сметану надо бы доесть. Здесь вон сырочек у меня чуть-чуть осталось. Нет, сыра больно много. Киви. Что еще? Молоко. И огурчик надо взять. Огурчик. Так, и помидорки замороженный парчик помидорок. Морозилка опять битком, но я даже не знаю, что там есть. Банан у меня морозится, это для мороженого. Так, ну что? Сначала пожарим сыр, да? Сначала сырочек мы пожарим. Что тут с ним?
сыром. Ну, как-то не знаю. Не знаю, что-то я. Шок я не знаю. А что тут с ним надо делать-то? Нарезать сыр ломтиками и обжарить их до золотистой корочки на сковороде или на гриле. Угу. Хорошо, хорошо. Попробуем. Попробуем. Тогда ставим сейчас баклажку мы с сыром, потому что остатки мы сюда положим. Ай-ла-ла, ай-ла-ла. Что, половинку? Половинку обжарим, да? Половиночку обжарим. Давайте вот так вот, что ли. Хоть. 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 Ай. Хоть. Так, сыр готов. Сыр готов. А надо нам его специями какими-то? Или не надо? Непонятно. Непонятно. В общем, ждем пока. Так, ну что, сковородочка разогревается. Сейчас я пока огурчика почищу. Опа, дым коромыслом пошел. Так. Косметические процедуры. Ой, как хорошо. Ой, у меня аж голова закружилась, как хорошо, боже. Ой, вот это вот свежесть леденящая. Ой, мать моя женщина. Прелестно, прелестно. Ой. Ой. Хорошо. Хорошо в деревне летом. Привстает кое-что к штиблетам. Привстает. И привстает тоже. Так, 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 так. Хац, хац. Ну-ка. Это пахнет. Надо будет купить картошку и попробовать ее запечь, вот нарезать таким ножом и попробовать запечь. А вы не видите, да, такие вот гармошечкой. Картошечку надо будет попробовать. Так, ну что? Пробуем жарить. И немножечко приправка вот такой вот.
что? Уже берем тарелку, да? Или в другую тарелку возьмем. Возьмем, пожалуй, другую тарелку. Возьмем другую тарелку. Так, а у меня же эти есть еще, как их? Черри. Черри, черри, леди. Сейчас мы их тоже черри-то, а то они лежат бесхозные, да? Как бы не испортились. Уже странненькие такие. Вяленькие уже такие. Чашку кофе я тебе бодрящего говорю и по-настоящему спою новую песню. Най-най-най-най. Такой мини-салатик. А мы его сейчас, этот мини-салатик, еще сбрызнем. Отгадайте, чем? Отгадайте, чем сейчас мы его сбрызнем? Гениально. Анюта, гениально. Так, что у нас с сыром? Золотистой корочки еще нет. Еще нет. Берем манговый соус и вот так вот раз. Раз. Ой, потрясающе. Потрясающе. Кстати, мы его оставим, и, наверное, сырочек тоже с ним будем пробовать. Так, кофе. Кофе. Так, кофе заканчивается. Отлично. Отлично. Ой, прекрасно. Ой, а здесь еще нет. Ой, надо все, наверное, серединочку. Ой, слушайте, а с приправкой-то как хорошо. Приправочка-то как хорошо, а? Прекрасно. Ой, какое вкусное молоко, а? Ну, боже. Сырочек красивенький получается. Прошляпить бы его. Да? Ты же еще молодой, ты еще страдаешь ерундой, ты же называешься звездой,
Только из лести. Свечивает. Агрегат, да? Так. Так, чувствую. Зажарился хорошо. Ага. Ой, какой румяный. Ага. Так. Еще перевернем. Ой, какие румяненькие. Так, все, кофе готов. Сырочек давайте попробуем. Он не соленый. Похож на моцареллу, если честно. Какая-то такая безвкусная. Резиновая консистенция какая-то. Но ничего, так интересненько. Оп, отлично. Оп, отлично. Оп, отлично. Наверное, его нужно есть горячим, но увы и ах. Так, быстренько надо, то сейчас приправки начнут гореть, наверное, да? Блин, что я песню заела? Откуда? Я ее не слышала нигде. Так. Класс. Классно, классно, классненько. Классненько, классненько. Так, почему у нас маршмеллоу не тает? Непонятно. Горячо. Странно. Так, киви. Киви. Так, ну ладно, в общем, ждем, когда у нас помидорки размягчатся. Так, ну что,
Помидоры нахер не спалила, да? Пока марафет наводила. Ладно. Помидорки такие вяленые у нас какие-то получились. Вяленые. Мы сейчас их вот так вот сбрызнем. Ой, маленечко. Маленечко много сбрызнуть получилось, но ничего. Так, помидорки. И мы сейчас сюда побахнем 2 яичка. 2 яичка, 2 яйца. 2 яичка, 2 яйца. Так, раз. Раз. 2. Ой, бляха-муха. Саранчик. 2. Так. Так, яйца убираем. Быстро, быстро. Ой. Все делаем быстро. Раз, раз и на матрас. Так, соль. Так, нам не надо, чтобы вы у меня тут... Так, вот тут мне давайте это... Так, сколько я посолила, я не запомнила. Приправа волшебная, волшебная приправа, которая сделает наше блюдо просто сказочным. Сказочным. Ой, аромат пошел, пошел, пошел. Мама дорогая. Прям. Мама дорогая, как вкусно пахнет. О! Блин, что у меня волосок губе пристал? Ой, какой аромат, какой аромат. Это нечто. Это просто нечто. Потрясающе. Потрясающе. Так, ну что? Марфунь? Чего? Чего ты говоришь? Марфунь, как дела у тебя? Как? Сегодня четверг? Сегодня четверг, да? Или пятница? Бля, сегодня пятница? Слушай, ты серьезно? А четверг-то вчера был, да? Охренеть, я потерялась. Я потерялась, Марфунь. Найди меня, Марфуня. Пожалуйста, найди меня, Я потерялась, Понимаешь? Блин, серьезно сегодня пятница? А я-то думаю, четверг или четверг. Какой день-то сегодня, ёб твою мать. Сейчас, секунду. Мама Мия, пятница ведь и правда? Марфунь, завтра суббота. Завтра суббота, а в воскресенье мы с тобой будем лежать звездочкой. И лежать звездочкой мы будем. А может быть, будем смотреть сериал, да? Может быть. Ты мой сладкий пирожок. В общем, так, что у нас там с нашей яичницей? Готово. Готово, все, готово. Да. Она великолепна. Она великолепна. Я, конечно, ее размазывала по всей сковородке. Но все равно она великолепна. Как потрясающе в ней смотрятся помидоры. Просто unreal. Ага.
Unreal просто, просто unreal. А какой аромат божественный. Хочется есть и есть. Хочется есть и есть. Есть и есть. Потрясающе. Потрясающе. Итак, завтрак, господа. Яичница, жареный сырочек, овощи, киви, кофе с маршмеллоу. Это великолепно. Как вкусно. Как, мать его, вкусно. В общем, всем отличной пятницы, легкой, быстрой. Чтобы время прошло незаметно. И вот такие хоп, и вечер уже, и конец рабочего дня. И домой, и впереди выходные. Пусть мысль о том, что впереди выходные, вас вдохновляет и поддерживает. Знаете, поддерживает. Потому что пятница уже как бы 5-й рабочий день, тяжело. А мысль о том, меня всегда вот мысль о том, что выходные, она поддерживала. Сразу такое окрыление. Как только подумаешь, что завтра никуда не надо вставать. Что завтра ты можешь делать все, что хочешь, и не нужно трястись в этой пробке, и не нужно никуда ехать, а ты можешь спокойненько встать, заварить себе кофе, приготовить завтрак, и просто даже тупо смотреть в окно, и это так вдохновляет. В общем, желаю вам вот хорошего денечка, легкого. Все, пошла я завтракать. Всех люблю, целую, пух. Пока-пока.